Смотрите в программе. Более 150 тысяч ребят сядет в этом учебном году за школьные парты в Якутии. Насколько готовы учреждения к началу учебы? Целевой фонд будущих поколений Якутии и компания «Алроса» присоединились к всероссийской акции «Помоги учиться дома». Сегодня в Тамбовском районе стартовала 4-дневная поисковая экспедиция спустя 75 лет. Что рассчитывают найти на востоке республики? В эфире вечерние новости. Здравствуйте. 44 новых случая заболевания COVID-19 зафиксировано в Якутии за минувшие сутки. Из них 20 в Якутске, 5 в Оленёкском районе, по 3 в Мирнинском и Мигино-Кангаласском, по 2 и единичные случаи в других районах. На сегодня 25 человек находятся в крайне тяжелом состоянии, из них 4 на аппаратах искусственной вентиляции легких. Об этом сегодня в ходе брифинга сообщил глава Якутии Айсен Николаев. Он также отметил, что с 16 августа наблюдается стабильное снижение заболеваемости. Особенно в столице республики, на которую ранее приходилось более 80% новых заболевших. Тем не менее, ситуация остается напряженной. В связи с этим будет подписан указ о продлении ограничительных мер. Но между тем предусмотрят послабления для культурных учреждений региона. Ко мне поступает много вопросов по работе бассейнов, по работе кинотеатров. По ним принято решение, что все-таки мы будем их открывать при стабилизации ситуации с 15 сентября. К предстоящему учебному году активно готовятся не только школьники и их родители, но и все образовательные учреждения. Ведь предстоит учиться в непростых условиях, а потому и подготовка учебных учреждений отличается от привычной. Помимо организации процесса обучения, школы обеспечивают и безопасность детей. О готовности школ к учебному году в материале нашего корреспондента Юрия Осипова. 1 сентября в школы Якутии пойдут более 154 тысяч учеников. Из них более 15 тысяч первоклассники. По сообщению министра образования Якутии, сегодня школы Якутии уже готовы принять своих учеников. Здесь хочется всех поблагодарить. Приемка всех школ и образовательных организаций завершена своевременно. Учебный процесс мы готовы начать с 1 сентября. Здесь хочется отметить о том, что в этом году мы продолжаем учиться в других условиях, связанных с распространением коронавирусной инфекции. Поэтому идет и подготовка к организации учебного процесса в новых условиях. В населенных пунктах с населением менее 5000 человек школы будут работать в обычном режиме. Остальным муниципальным районам и городским округам рекомендовано в случае необходимости переходить на дистанционное обучение. Это не касается только учеников начальной школы, а также 9 и 11 классов. Принято решение, что по поселкам, которые входят в городской округ, по селам, дети будут учиться в нормальном режиме, так как обычно, а вот в центральной части города вот как раз по тому режиму, который нами рекомендован. А, например, в Нерюнгри, где позволяет учебу проводить в очной форме без никаких ограничений, будет соответствующий учебный процесс происходить так, как обычно. Вход только в маске. Новые реалии для всех школ. Городская классическая гимназия – одна из самых загруженных школ Якутска. Рассчитана она на 500 учеников, но по факту сегодня в ней занимаются более 1000 детей. Здесь, помимо регулярной термометрии и санитарной обработки помещений для минимизации контактов между школьниками, ученики разных классов будут пользоваться разными входами. Начальные классы у нас будут учиться по подгруппам, по поточному методу. 5-11 классы у нас будут обучаться в закрепленных кабинетах с учетом поданных заявлений на дистанционное обучение, на обучение в семье от родителей и площади кабинетов. Мы можем организовать учебный процесс в очной форме. Для разных классов будут организован раз в неделю дистанционный день. Для учеников младших классов будет уделено особое внимание. В каждом классе здесь учится около 40 ребятишек, и их было решено разделить на подгруппы, которые будут чередовать дни учебы в школе с самостоятельной работой. Сложнее с первоклассниками, потому что они не умеют читать и писать.
И им вот это дистанционное обучение еще вообще невозможно организовать. Поэтому они будут учиться ежедневно. Среда у них будет разгрузочный день. Понедельник, вторник, четверг, пятница они учатся очно по подгруппам, а в среду не приходят в школу, отдыхают. Соответственно, одна подгруппа первоклассников будет учиться с 8:30, а вторая подгруппа будет учиться с 11. И уроки у первоклассников будут по полчаса. Школьная пора – это не только основные уроки, но и дополнительное образование. Исходя из эпидемиологической ситуации, вернуться к кружкам и секциям школьники смогут с 1 октября. Юрий Осипов, Джилустан Иннокентьев, Якутск. Дети горного района будут обучаться как в очной, так и в очно-заочной форме. Согласно разработанному плану, традиционные занятия в первую смену ждут в основном школы в Наслегах. Из 3 школ райцентра Бердигистяха Улусная гимназия будет проводить обучение в 2 смены, а школы имени Семена Данилова и Афанасия Осипова перейдут на сочетание очного и дистанционного обучения в 2 смены. На данный момент образовательные учреждения доукомплектовывают дезинфицирующими средствами, бесконтактными термометрами, а также рециркуляторами. Бердигистяхская средняя школа имени Семена Петровича Данилова готова к новому учебному году, так как у нас в этом году учебный процесс пройдет по особенным графикам, гибким графикам учебы. Так, у нас в этом году приобретена в количестве 15 штук рециркулятор воздуха. Мы их поставили уже по всей территории школы, чтобы каждую минуту, каждый час очищал воздух нашей школы. К всероссийской акции «Помоги учиться дома» присоединились целевой фонд будущих поколений Якутии и компания «Алроса». Электронные планшеты вручили директору Республиканского ресурсного центра «Юные якутяне». И далее современные гаджеты будут переданы семьям из Якутска и районов республики. Наш регион присоединился к акции «Помоги учиться дома» в марте этого года. И на сегодняшний день более 3000 учащихся, детей-сирот и семей, находящихся в трудной жизненной ситуации, обеспечены ноутбуками и планшетами для дистанционного обучения. Откликнулись на эту акцию много и юридических лиц, то есть организаций, да, и физические лица также приняли участие в этой акции, да. И по информации оператора этой акции в нашей республике, Республиканского ресурсного центра «Юные якутяне», уже более 3000 детей получили по этой акции средства обучения. Думаю, что эта акция она будет продолжаться до тех пор, пока последний ребенок, то есть последний нуждающийся, не получит свои средства обучения. Я так, по крайней мере, надеюсь. Компания «Алроса» и целевой фонд будущих поколений будет и в дальнейшем оказывать помощь. Мы считаем, что каждый наш ребенок, ученик школ должны получать независимо от уровня достатка доступное, качественное образование. Я очень надеюсь, что будут люди, которые смогут нам дать и возможность обучиться нашим детям на тех средствах обучения, которые им доступны. Это это наша надежда и мечта. Всероссийская перепись населения из-за пандемии коронавируса перенесена с октября этого года на апрель следующего. Планируется, что в ходе нее переписчики будут использовать электронные планшеты, а желающие смогут самостоятельно пройти интернет-перепись. Все пройдет безопасно и комфортно для жителей страны. Заместитель руководителя Федеральной службы государственной политики Павел Смелов в ходе рабочей поездки в Якутию отметил высокий уровень готовности жителей региона принять активное участие в предстоящей переписи населения именно в дистанционном формате. Всю экипировку, все, что необходимо. Если посмотреть, допустим, результаты пробной переписи, которые мы проводили в Якутии в 2018 году, то порядка 10% уже тогда без особой рекламы, без особого информирования воспользовались возможностью и переписали заполнили тестовый лист на портале госуслуг. В этот раз мы ожидаем, что будет гораздо больше, потому что мы видим, что сейчас граждане активно используют портал госуслуг в связи со всей этой пандемией, и в принципе они поняли, что это удобно, не надо никуда ходить,
ходить, собирать бумажки, можно любую услугу практически получить через этот портал. Соответственно, и с переписью мы ожидаем то же самое, что зачем ожидать переписчика или идти куда-то на стационарный участок, ну, легче с семьей дома сесть и заполнить всем вместе этот переписной лист. Почти 20 выпускников школ Якутии стали курсантами Омского летно-технического училища. Ребятам повезло попасть в программу «Молодежь в авиацию», которую с прошлого года реализуют полярные авиалинии совместно с Министерством образования и науки региона. Проект в первую очередь направлен на решение проблем с дефицитом кадров летного состава. Будущие пилоты вертолетов осмотрели сегодня место своей будущей работы. Подержали в руках штурвал, заняли кресло пилота и познакомились с бортовым оборудованием вертолета. Сегодня в Тампонском районе стартовала 4-дневная поисковая экспедиция спустя 75 лет. Как нетрудно догадаться, приурочена она к 75-й годовщине Победы в Великой Отечественной войне. Что рассчитывают найти экспедиторы на востоке Якутии, узнаем у нашего корреспондента Марии Винокуровой. По приезде в Хандугу участники экспедиции в составе ветеранов тыла, ветеранов боевых действий в Афганистане, Северо-Кавказском регионе, представителей юнармии и военного комиссариата республики встретились с руководством администрации Улуса. Затем на площади Победы возложили венки памятникам герою Советского Союза Федору Охлопкову и 3 летчикам перегоночной авиации, погибшим во время авиакатастрофы в 1943 году в горах Верхояне. Мы выезжаем 280 километров по автотрассе Колыма, и оттуда 20 километров мы идем на восхождение, на самолет. Там у нас наша задача и цели собрать останки самолета. Цель экспедиции – увековечение памяти летчиков, перегонявших боевые самолеты в годы Великой Отечественной войны. До места крушения направится 8 поисковиков, 3 из Тампонского района и 5 из города Якутска. Это не то, что дань именно этому году, потому что есть еще пока живы ветераны Великой Отечественной войны, у нас ветераны тыла, в память их и самое главное, конечно, для юного поколения, чтобы они знали, помнили, чтили, что далекая от Москвы Якутия тоже принимала участие в этой победе. 29 августа поисковики планируют водрузить знамя Победы на месте крушения боевого самолета, установить памятную доску летчикам авиаперегоночной трассы Аляска-Сибирь, а также доставить обнаруженные фрагменты самолета в музей боевой славы. Мария Винокурова, Александр Тиянич, Хандыга, Тампонский район. И на этом пока вся информация. До встречи в эфире.